Всем привет! Это 7-й дополнительный день нашего нарисованного холодильника. Я не увидел то, что комментарий написал про свиную голову, я его не увидел, так что извините, пожалуйста. Я добавил вашу свиную голову. Пишите комментарии, самый залайканный комментарий попадет в следующее видео. Если там написано, какой следующий продукт добавить, то я его и добавляю. Всем пока.